голоса. Россия начиналась не с мяча. Россия начиналась не с мяча. Она с косы и плуга начиналась. Не потому, что кровь не горяча, а потому, что русского плеча ни разу в жизни злоба не касалась. Стрелами звеневшие бои лишь прерывали труд ее всегдашний. Недаром конь могучего Ильи оседлан был хозяином на пашне. В руках веселых только от труда, по добродушью иногда не сразу возмездие вздымалось, это да, но жажды крови не было ни разу. А коли верх одерживали орды, прости, Россия, беды сыновей, когда б не усобицы князей, то как же ордам даль бы по мордам? Но только подлость радовала зря, с богатырем недолговечной шутки. Да, можно обмануть богатыря, но победить — вот это уже дудки. Ведь это было так же бы смешно, как, скажем, биться солнцем и луной. Тому порукой озеро Чудское, река Непрядва и Бородино. И если тьмы тевтонцев иль Батыя нашли конец на родине моей, то нынешняя гордая Россия сто крат еще прекрасней и сильней. И в схватке самой лютой войны она и ад сумела превозмочь. Тому порог города-герои в огнях салют в праздничную ночь. И вечно тем сильна моя страна, что никого нигде не унижала. Ведь доброта сильнее, чем война. Как без корысти действеннее жало. Встает заря светла и горяча. И будет так вовеки нерушимо. Россия начиналась. И потому он не победил.